Всем привет! Меня зовут Лекс IT-борода, как ни странно, и вы не на канале IT-борода, но в видосе под названием IT-борода Shorts. Это новый формат, эксклюзивно созданный для Anyway Club, в котором я вместе с гостями будем стараться раскрыть потенциал языков программирования и кратенько на полчасика буквально погружать вас в то, с чего начать в конкретной технологии либо языке программирования, куда гуглить и вообще как стать хорошим специалистом в данном направлении. Прямо сегодня, прямо сейчас в первом выпуске мы будем разбирать Java. И гостем первого выпуска становится Алексей Конохов. Леша, Java, software инженер. И, собственно, давай 5 минуток расскажи о том вообще, где учился, где рос и как попал в компанию, в которой работаешь. Да, это компания EPAM, если что. Хорошо, я родом из Могилева, это областной центр Беларуси. Учился в совершенно обычной школе, потом в лицее, никакого вообще интереса к программированию никак не проявлял, не интересовался. Но потом, когда стал вопрос о поступлении, у меня было два варианта: либо поступить в те 3 университета, которые есть в Могилеве, либо выбраться в Минск и уже выбирать из более широкого спектра университетов и различных специальностей. Уже тогда на слуху были различные IT-специальности. В целом айтишка была очень популярна, очень престижна, хорошо оплачиваема, и если ты туда каким-то чудом попадал, тогда это казалось, наверное, чудом, то все в жизни у тебя должно было быть хорошо. Собственно, именно поэтому я выбрал БГУИР как университет. Ну и у меня был бэкап-вариант, скажем так, поступить в Могилев, если бы там баллов не хватило или еще какие-то проблемы возникли. И в БГУИР баллов не хватило, я поступил на специальность, которая там новая была, открылась. Интеллектуальные системы и технологии в бизнес-менеджменте. Звучит офигенно круто. По специализации я получался бизнес-аналитик и программист. То есть вообще все как нужно, ты прям станешь программистом. Ну, отучившись там, в принципе, было понятно, что программистом ты там сильно не станешь. Воу-воу-воу. Всякое такое. Ну, то есть основы тебе дадут, но этого мало, чтобы там стать тем же джуном, сразу пойти на работу, этого бы не хватило. Именно поэтому, начиная с 3-го курса, я узнал, что в компании EPAM есть Java Web Development курсы, которые бесплатные, что самое главное. Можно просто проходишь собеседование, если тебя берут, начинаешь заниматься. Собственно, я это и сделал. Я смог пройти техническое собеседование по Java, и было собеседование по английскому. То есть уже тогда нужно было достаточно хорошо знать английский. Отучился полгода на курсах. Потом нужно было сделать финальный проект, это веб-приложение. Я его тоже успешно сделал, защитил. После этого меня взяли в лабу в EPAM. Это как следующий этап этих курсов. В лабе ты уже учишь более востребованные технологии, то есть не сам язык, а больше фреймворки, в целом концепцию, вот как разрабатывается софт, какие-то таски более приближенные к реальному боевому опыту. И все. И как бы сидишь ты уже в лабе, по мере того, как появляется какой-то спрос на проектах продакшн, тебя уже туда забирают, и все, ты уже устраиваешься как джуниор-специалист и начинаешь работать на продакшн-проектах. Вот, собственно, так я и попал. Вопрос номер раз. В лабе платят? Начиная с какого-то момента, насколько я помню, когда я учился, тебя уже в какой-то момент оформляют как в компанию, но ты еще не на продакшн, ты еще не на проекте, тебе платят как стипендия, то есть какие-то такие достаточно условные маленькие деньги по сравнению с айтишными зарплатами, но жить на них можно, то есть покушать, купить тебе хватит. Когда ты уже устраиваешься на продакшн-проект, тебя оформляют как джуниор-специалиста, и ты уже получаешь там стандартную зарплату, которую получают все айтишники со старта. И сразу вопрос номер 2 по истории. Помнишь ли ты, почему Java? Почему ты выбрал Java? Почему Java? Выбирал ли вообще? Да, вопрос хороший. Наверное, особо и не выбирал, потому что на первом курсе у нас там были основы алгоритмизации программирования. Они, конечно же, были на C++. И я такой, как мальчик, который никогда не видел программирование до этого, такой: все, C++, это моя первая любовь будет, буду его учить. Весь первый курс я пытался там какими-то своими силами учить этот C++. Там даже, у нас была полностью алгоритмизация программирования, то есть ничего, ни классы, ничего, просто вот как плюс, минус, там поделить, сложить, умножить стеки, какие-нибудь очереди и всякое такое. То есть, такие, просто процедурное программирование. Я там для себя пытался учить классы, что-то как-то в этом развиваться, но вот прошел первый курс, C++ закончился. Больше предметов на C++ не осталось, и мой как-то пыл поутих.
У меня началась дисциплина объектно-ориентированное программирование. Преподаватель сказал, ну да, будем как бы учить ООП, Java, это ООП язык, такой очень Поддерживающий каноничный, ООП. да, то есть прям Java, первое, что, наверное, придет в голову, это ООП. Он сказал, я вам буду объяснять все, что показывать на Java. Хотите на плюсах, пишите на плюсах, ну, то есть я это проверить смогу, но как-то объяснить что-то, какие-то моменты нет, я буду объяснять на Java. Ну и как-то так поплевался, и такой, ну ладно, Java так Java. И все как-то пошло, закрутилось. Спустя вот именно вот год изучения Java в универе мне как-то дало такое воодушевление, что, блин, это такой простой язык по сравнению с C++, очень удобный, то есть меньше каких-то заморочек, всякого такого. Ты просто берешь, пишешь, начинаешь там классов накидываешь, начинаешь как-то думать, пытаться какую-то архитектурку, там классы, их зависимости, как они наследование, не наследование, все вот это. И Java вот пошел. Потом как бы начались то, что я увидел, что есть курсы EPAM, именно по Java, именно Web Development. Я такой, ну и да, я Java знаю, мне это интересно. И все, вот это пошло. И то есть как-то вроде вынужденно мой выбор пал на Java, но при этом я не могу сказать, что там, я не разочаровался в своем выборе. Кто-то наверняка подумает и спросит, а почему ты пошел на курсы, если ты в универе уже и плюсы успел потрогать, и Java, ты говоришь, уже знал, в принципе. Ну, не то, что знал, то есть я как бы ее хорошо изучил, даже, наверное, лучше, чем... Я там читал книжки по плюсам, условно, и почитал книжки по Java. И вот по Java у меня, наверное, больше знаний осталось, больше понимания. Может, потому что проще, может, потому что там задачи немножко другие были. И, ну, вот как-то Java просто вот так пошло, и все, поехало. Коль уж Java, тогда давай, поехали, рассказывай про историю языка сначала, как он появлялся. Да, Java к моменту, когда я начал ее учить, ей уже там почти чуть ли не 20 лет было, то есть язык очень древний по меркам, там, если брать какие-то нынче современные популярные языки. Начинался он, разрабатывать его начинал Джеймс Гослинг еще в начале 90-х. Изначально язык назывался OOC, то есть это дуб, в переводе с английского, учить английский. Не ок? Да, OOC. Вот. И задумывался как язык, который будет, на котором ты будешь писать софт для различных умных устройств. Пульта, кофемашины и прочего. Причем с концепцией, что один раз написал, будет работать везде. То есть язык, как бы всякие там строимые системы, все вот это пишут на C и на C++, и это очень сильно зависит от платформы. То есть там под один контроллер ты пишешь там с одними особенностями, под другой с другими. Java — это ты пишешь вот как пишешь, как есть, ни за что не переживаешь, а уже там виртуальная машина Java, она там все разберется. Все везде запускается. Да, при один раз одной написал, кодовой базе. один год, и все. И всегда это будет работать, всегда, как ты ожидаешь, на любом устройстве, на каком бы ты его ни запускал. Но это как-то особо не выстрелило, то есть Java можно писать различные там встраиваемые вот эти вот устройства, но это как бы далеко не пошло. Уже начиная с первой версии, которая вышла в 96-м году, по-моему, как-то Java сразу начали использовать для клиент-серверных приложений, больше для веб-приложений, ну, то есть таких суровых продакшн-системах. И вот по мере того, как язык развивался, выходили новые версии, этот вот концепт того, что Java — это сервер-сайд язык программирования, на котором пишут различные там различные сложности системы, он вот стал все больше и больше закрепляться. И в какой-то момент Sun начинал разрабатывать язык Java Sun Microsystems, потом он обанкротился или что, его выкупил Oracle и продолжил как бы идею Java, что пишешь один раз, у тебя есть один универсальный язык, который будет детерминированно работать на любой платформе, то есть Java — это кросс-платформенный язык, который и на Linux, и на Windows, и на Mac везде запустится, а язык все равно один, то есть ты пишешь, не думаешь даже об этом. В новых версиях там различные появлялись классные фишки, там коллекции со второй версии, кстати, как неожиданно, коллекции только во второй версии появились. Следующий такой крупный релиз был это Java 5, когда появились дженерики, появились аннотации, очень много там фишек было добавлено, очень расширили API в целом, стандартную библиотеку Java. Следующий, наверное, такой, запоминающийся, что ли, релиз, это был 7-й. Там добавили различные улучшения Java-машины, try with resources, то есть различные конструкции языка, которые облегчали жизнь программистам. И тоже там NEO-пакет появился, который можно было работать с всякими стандартными вещами, которые доступны на компьютере и всякое такое. Следующий прям супер большой релиз — это был Java 8. Добавились функциональные интерфейсы и лямбды, которые как бы открыли мир функционального программирования в Java. При том, что Java — это прям очень хороший, очень каноничный ООП-язык. Вот начиная с 8-й версии можно было даже
местами начинать как-то функционально пытаться писать код на Java. Дефолтные методы в интерфейсах, куча всяких нововведений, Stream API, новый Data Time API, optional. Ну, в общем, язык прям получил большой-большой буст, получил очень классные языковые фичи в виде лямбд, различные новые API, и в целом все было круто. Дальше релизы как бы уже так смазанно шли. Там в 9 появилась модульность в Java, которая, не знаю, сейчас я лично не видел примеров, где прям канонично используют, как и задумывалась эту модульность. Все ее просто выключают и работают, как работали. Ну, в общем, она появилась, тоже очень много поменялось, там стандартная библиотека, она стала модульной, добавились какие-то различные фишки. Ну, тоже так, он не очень прошел, потому что 8-я версия это была LTS, 9-я уже нет. Следующая LTS это 11-я. LTS вот, на которой... Long Time Support. Да, долгая long time поддержка. support. Да-да-да. Следующая 11-я LTS, которую вот все используют, если компании обновляют там версию Java, на которой они пишут, то это 11-я. Ну и дальше сейчас, по-моему, 16-я последняя. Они все вот с 11 по 16 они не LTS, там добавляют разные интересные классные фичи, которые тоже приходят из даже других языков, где это уже есть. Но как бы на них никто пока особо не использует, потому что они не LTS, это в первую очередь. Плюс Java, ну, у него такая специфика, что достаточно сложно обновиться на новую версию, потому что уже очень много написано, и это в целом такой небыстрый процесс. После выхода версии нет такого, что там все ломанулись на новую версию. Подожди, я слушал, что в Java хорошая поддержка снизу, то есть, грубо говоря, научившись писать полная обратная совместимость, да, и это в принципе работает, но тут специфика, что у тебя там, не знаю, 1000 серверов, все на Java, и, ну, то есть, чтобы их обновить даже вот при полной обратной совместимости, все равно нужно делать это вот аккуратно, чтобы где-то там не сломалось, и как бы вот большие компании, они не так быстро. То есть, если у тебя какие-то мелкие приложения, конечно, да, все эти хипстеры, они Java сразу же обновляют. Все остальные нет. Причем обновление всегда вот, ну, из того, что я видел, если у тебя какой-то серьезный проект, ты обновляешься на LTS-версию. И вот последняя, она 11-я, а сейчас 16-я. То есть вот на 16-ю никто не обновляется, потому что она не LTS. Какая самая часто используемая версия? 8-я? 8-я, пока еще 8-я. К сожалению. Да. При том, что есть уже 16-я. Вот 8, 16 в 2 раза, но таковы реалии. То, что есть поддержка снизу, то, что можно писать там, на версии языка, который уже давно был развит, не сильно ли мешает в жизни? Потому что вроде как это должно порождать много легаси. Много чего работает на 8-й, все работает. Java бывает, да, бывает такое, что приходится работать с legacy софтом, который давно был написан. Но, опять же, все зависит от того, как бы, насколько кому-то, и это даже нравится. Но это прям совсем большие какие-то системы, такое бывает. Но тоже сейчас глобальный там тренд в той же Java — это микросервисы, какие-то маленькие, ну, не маленькие, условно маленькие, разбитые там по доменам сервиса, которые работают, сами там себе общаются. Вот в таком, ну, жить в таком environment куда проще, потому что сравнительно небольшие приложения, их можно отдельно, например, обновить версию Java. Как бы проблемы того, что ты сидишь на каком-то супер большом проекте с супер legacy, ну да, она может быть, но в целом это вот потиху уходит. Области применения самая популярная. Сервер, сайт, программирование. Ну, вообще, Java — это язык общего назначения, на нем можно писать все, что хочешь, там, даже игры, тот же Minecraft, он тоже на Java, и плагины к нему можно писать на Java. Но самая основная ниша Java — это различные сложности сервер-сайт приложения. Можешь рассказать простым языком, что такое сервер-сайт приложения, сервер-сайт? Ну, я не знаю, открывайте вы google.com, вам появляется страница. Ну, это браузер, это ваш компьютер, это к вам пришло по сети, отобразилось, вы там что-то начинаете делать. Когда вы там пишете какой-то запрос, это, ну, пишете в поисковую строку какой-то текст, это ваш запрос, что вы хотите найти, это уходит, опять же, куда-то по сети, и куда-то уходит, это уходит на сервер. И вот очень много... Очень большая ниша применения языка Java — это как раз-таки вот эти сервера. Получается, подкапотная часть веба. Да. И, ну, и, наверное, мобилок и всего остального. Мобилок, через да. интернет работает. Те же мобилки, тот же Android — это тоже по-прежнему Java. Да. Ну, сейчас там уже развивается Kotlin, но Kotlin, как бы Java, я далеко бы их не ставил, это все JVM-ные языки. И, не знаю, учить Kotlin, не зная Java, немножко бессмысленно, потому что Kotlin говорит, вот в Java так, а у нас вот так. Поэтому сначала тебе нужно узнать Java, а потом уже пойти, например, учить Kotlin. То есть это Android, это сервер-сайт программирования, все сервера, различная бэкэнд-логика. Ну и в целом автоматизация бизнес-процессов больших компаний, которая, ну, у этого может быть и не быть, например, какой-то веб-интерфейса, там какой-то страницы вы можете не увидеть, но под капотом там где-то внутри какие-то процессы, транзакции, вот это все, это
почти наверняка будет бегать Типа на Java. консольное приложение какие-нибудь? Консольные как могут быть, обрабатывать? может вообще без Сервисы? интерфейса. Вот просто работает само себе приложение, там что-то делает. Ну да, как-то в него можно там посмотреть, куда-то где-то это показывается, но в целом все равно это такое очень... Что насчет микроконтроллеров и IOTA, Internet of Things? Бывает. Ну, как бы, как я говорил, Java для этого и задумывался, и в целом он немножко там рынка себе отыграл. Можно что-то писать и там же для этого же тоже на Java. Там G2ME, которого для мобилок, для Nokia, того вот мира, когда еще не появилось Android, не появилось смартфонов, там тоже, в принципе, ранается Java. Ну, это такие, то есть это скорее исключение. Если вы выучите Java и будете ей заниматься, ну, не знаю, 95% это будет что-то вот бэкэнд какой-то. Уже несколько раз ты упоминал JVM, Java Virtual Machine. Да. Расскажи, что это такое. Да. Не углубляюсь в подробности. JVM. Как в целом устроена Java, как она работает? Run once, write once, run everywhere. Вы пишете код на языке программирования Java, и он должен работать везде. Но на Linux, там, на Винде, ну, понятное дело, что это разные операционные системы, у них там разные какие-то особенности. Поэтому Java, чтобы вот поддержать вот это кроссплатформенность, она компилируется сначала в промежуточное состояние байткод, и уже байткод непосредственно виртуальной машины Java, которая написана под конкретную платформу, там под Linux или под Windows, она этот байткод интерпретирует и исполняет уже там на хардваре. То есть JVM — это, по сути, есть вот... Это называется JRE. JVM — это непосредственно машина Java, которая там просто программка, которая это все рано, и JRE — это включает JVM и там набор библиотек стандартных Java и прочее, которое просто позволяет вам работать с Java. И вот, ну, в общем, как-то так получается. То есть JVM-ка, она каждая под свою операционную систему. Да. То есть если вы там заходите на сайт Oracle или где вы скачиваете JDK, начиная с 8 версии, там Oracle сделал ее платную. В общем, если вы хотите скачать 11-ю версию JDK, вы это будете, скорее всего, скачивать с какого-нибудь Adopt OpenJDK, то вы выбираете конкретную операционную систему, для которой он... Что с Android? На Android тоже JVM крутится? Вот я же помню, давным-давно мы устанавливали игрушки из файликов JAR, Да. и они были на Java. Я, кстати, помню, я застал еще времена, где эти Sony Ericsson, когда ты открываешь игрушку, там сразу был логотип Java, это чашечка. Туда еще даже не Android это было, это были Да, это не Android. Вот это как раз-таки G2ME. Вот тогда это все эти игры писались на Java. Ну, сейчас это, понятное дело, умерло. Ну, в смысле, Sony Ericsson, и вот эти все телефоны умерли. Android — это тоже JVM, такая лимитированная, там, ну, не так много возможностей, как... Ну, плюс, как бы нужно понимать, что там на каком-нибудь компьютере, где-нибудь на сервере, где стоит Linux, у вас и файловая система есть, и сокеты, и там, не знаю, ну, все, что, в принципе, есть в компьютере. В Android, ну, это как бы уже немножко свое. Та же файловая система, она, конечно, немножко по-другому будет. Работа с сокетами тоже немножко. Там в мобилке есть мобильный интернет, например, какие-нибудь геолокация, всякие датчики. Ну, вот это все тоже есть. И там как бы своя версия JVM, она как-то Lollipop, по-моему, называется, что такая последняя версия. И да, это вот JVM вы пишете на Java или на Kotlin, и все это исполняется на андроидовской JVM. Давай теперь про фреймворки самое большое поговорим. Вообще, есть ли в Java понятие фреймворк, потому что от языка к языку фреймворк может быть разными вещами. Вот .NET вспомнить, у нас вообще фреймворк это... Есть ли в Java такие вещи и для чего они? Да, Java, понятное дело, что как сервер-сайд язык программирования, который очень много где используется и пишут на нем очень большие приложения, без фреймворков, понятное дело, это никак бы и не пошло и не поехало так хорошо, как оно поехало. Поэтому сейчас вот на рынке есть там какие-то определенные лидеры, такие как Spring Framework, и это прям целое семейство фреймворков. Очень много разных задач вот этого сложного бэкэндского программирования можно решать с помощью тех инструментов и тех тулов, которые есть. То есть Spring для бэкэндов? Да. Окей. Ну, можно попытаться его там для какого-нибудь десктопного приложения. На Java можно писать десктопное приложение, туда можно запихнуть Spring, но это будет как бы... Скорее Spring ассоциируется с какими-то там веб-сервисами и прочим. Это наверняка Spring Framework. Потом Java — это всегда, ну, так как это бэкэнд, у вас есть какая-то логика, у вас есть часть данных. Данные — это база данных, SQL, NoSQL, неважно. Но к базе данных из вашего приложения тоже нужно как-то ходить, нужно гонять эти данные, выполнять запросы. Если это, например, SQL, то это JDBC драйвер, если это NoSQL, то это там какой-нибудь сам свой совописный драйвер от этого провайдера NoSQL базы данных. То есть это тоже фреймворки, например, с SQL, это может быть GPA, тот же JDBC, как, в принципе, библиотека доступа к данным. Для NoSQL это их собственные какие-то продукты, просто библиотеки, которые помогают интегрироваться с их продуктами. То есть это все тоже есть. Там GPA, Hibernate, OpenLink и всякое такое.
После Spring, наверное. Ну и дальше идут всякие прикладные библиотеки, типа, если вы пишете веб-сервер, а вы наверняка будете его писать, вам нужен какой-нибудь, ну, как контейнер сервлетов, который будет обрабатывать запросы, выдавать вам результаты. Это наверняка Tomcat, можно Netty, можно Jetty, то есть, ну, по ситуации, но почти всегда наверняка это будет какой-нибудь Tomcat. Ну и просто различные там библиотеки логирования, для тестирования JUnit, можно TestNG, но обычно это JUnit. Ну и в целом такие различные прикладные задачи, типа, не знаю, там, шедулинга какого-нибудь, работы с многопоточностью, различные драйверы и прочее. Ну, наверное, из таких вот больших-больших, наверное, фреймворков именно, ну, наверное, это Spring. Если говорить про чуть-чуть более нишу, ты сказал шедулинг, логирование, что у вас используется, может, для DI что-нибудь? DI — это Spring — это все. Вот. Если вам все. нужно, ну, вы на Java, вам наверняка нужно сделать какой-нибудь микросервис, какую-нибудь бэкэнд-систему, вы 100% возьмете Spring, и на нем вот у вас будет все. Веб-приложение Spring MVC, доступ к данным Spring Data GPA какой-нибудь, если это GPA, или если там Mongo, Spring Data Mongo. Если вам нужен шедулинг, это уже есть в Spring. Если вам нужно, ну, DI — это Spring Framework, вот как он есть. Если вам нужно это быстро завести, то это Spring Boot. Если, не знаю, там вам нужна какая-нибудь Kafka, Spring Kafka. И вот для всего, все, что есть, вот Spring где-нибудь что-нибудь да вы найдете. Spring Security, чтобы все было секьюрно. У Spring есть конкуренты? Есть конкурент непосредственно стандарт, то есть Java — это такой что это такое? Долго развивающийся продукт, и время от времени там появляется, ну, чтобы вот есть какая-то, появился запрос от комьюнити, нам нужно, мы хотим писать веб-приложение на Java. Такие, хорошо, вот тот же Servlet API — это стандарт Java, который, если вы хотите разрабатывать веб-приложение, вам нужны там HTTP-запросы, HTTP-ответы, пожалуйста, берите Servlet API, берите тот, кто его имплементирует, например, Tomcat, и все, у вас уже готовый веб-сервер, можете там начинать писать в него бизнес-логику, не вдаваясь в какие-то подробности. И в противовес этому все, вот Spring — это уже такой большой монстр с кучей всяких различных частей. В противовес этому идет G2EE, это Enterprise Edition стандарт Java, который тоже дает вам все то же самое, что Spring, но Spring это дает, вот у нас есть такая штука, хотите это, вот используйте вот это. G2EE это прям по стандартам. Хотите доступ к базе данных, там какой-то стандартный из объектов Java в там, таблице в базе, GPA. Хотите веб-приложение, берите Servlet API. Хотите security, есть стандарт для security. Кто-то использует G2EE? Ну, то есть в основном кто-то использует, но если там открыть вакансии, то, скорее всего, там будет Spring. Java SE, это тоже из этой же темы? Да, Java SE — это просто стандарт Edition, это просто вот, ну, там коллекции, многопоточность, работа с файлами, работа с сетью. Ну, то есть просто правильно ли я понимаю, что Spring вот с SE он никак не соотносится? Это два разных. Нет, Spring он поверх SE. Поверх SE. Но при этом Spring, например, какие-то его части тоже могут, ну, почему нет, они могут поддерживать вот этот стандарт. То есть SE — это такая, получается, расширение над какой-то базовой библиотека или как? Нет, это и есть базовая библиотека, да. Кроме SE, что есть еще? Ну вот про SE еще последнее, что скажу. Когда вы говорите, в принципе, Java, вы почти всегда будете подразумевать Java SE. Стандартная библиотека, вы с ней работаете. Есть ME, но она тоже уже можно сказать, что умерла. Это вот то, что работало на мобилках. Стандартная библиотека типа вот такого размера, ME поменьше. Меньше памяти, меньше ресурсов, меньше возможностей. Ну и G2EE, он все равно базируется на Java SE, но это как набор интерфейсов, просто вот какие-то объекты, которые есть, кто-то их там будет имплементировать, и конкретная имплементация вот этого G2EE. Но в целом у вас это есть как API, вы можете на него завязываться, им пользоваться, а потом там выберите провайдера, и у вас это будет работать из коробки. Так как у нас это первый выпуск в серии, поэтому давай захватим особенности языка и начнем вот прям с азов, ООП. Да, ООП. Расскажи базово, что для тебя ООП и какие дополнительные знания, может быть, налагает ООПшка на тех, кто захочет Java идти. Да, Java изначально, как я уже отмечал, задумывался как C-подобный язык, который просто будет проще, чем C. В C++ тоже есть классы, вы можете пытаться играть в ООП на C++, это будет. В Java вы не будете пытаться играть, вы точно будете играть в ООП. Потому что если вы хотите какой-то метод, который вот, ну, максимально тупой, просто процедура, которую вы хотите исполнять, вы создадите класс, вы создадите статический метод в этом классе, метод класса. Всегда это будет связано, причем на уровне языка. То есть Java — это прям полностью ООП-язык, который, ну, сейчас уже там есть и лямбды, можно пытаться играть в функциональность, но все равно это ООП-язык, как бы вы ни старались.
Ну, то есть для все, что стандартно есть для ОП, вот эти три принципа: наследование, инкапсуляция, полиморфизм, все это есть в Java, прям вот из коробки, как оно есть. Вы можете создать класс, вы можете от него унаследовать, вы наследуете там поля, то есть состояние поля класса, вы наследуете поведение метода этого класса, можете переопределять, можете пользоваться полиморфизмом, когда у вас могут быть несколько наследников какого-то класса, и в зависимости от типа ссылки у вас будут вызываться там, ну, то есть непосредственно, да, реализации методов. И все вот это абстракции. Вы можете придумывать сложные системы, перенося вот объекты реального мира в код на классы. И все это будет, ну, становиться, то есть абстракция вот эта появляется. Ну, это просто ООП-язык, у которого там, ну, есть, например, класс Object, который это наследник для любого класса, который вы создадите. У него есть определенный перечень методов, у вас есть возможности для работы с многопоточностью, для работы с сетью, для работы с файловой системой. Ну и все, просто, не знаю, возможности считать все, что хотите. Этот язык, он будет компилироваться в байткод. Байткод уже выполняться Java Virtual Machine, виртуальной машиной Java. Ну и, в принципе, то есть это все... То есть это язык C-подобный, все, что есть в C, в нем есть. Просто все это обраблено вот в классы и в ООП. По шкале от 0 до 10 оцени степень сложности вхождения в Java. Java как язык, он очень простой. Я бы, ну 4, наверное, балла, 5. То есть сесть и начать что-то писать на Java, там первый Hello World, просто 5 минут. А как полноценный разработчик? Вот, а как полноценный разработчик, опять же, учитывая специфику, что почти наверняка вы будете писать какой-нибудь бэкэнд-код, где много интеграций какие-то, куча всего происходит, вот все это так работает, там запросы и всякое такое, вам нужно будет, ну, то есть никто не пишет это с нуля, никто не берет Java SE и погнали, мы написали это. Кто-то возьмет Spring, кто-то возьмет GPA, кто-то возьмет там логирование, не знаю, тестирование, все, что хочешь, всякие различные вот эти паттерны, которые есть. И у вас уже будет фреймворк, который все это вам дает, но понятное дело, что фреймворк — это уже куда сложнее. Это вот настройка уже над языком. Там появляются свои абстракции, свои какие-то понятия и все вот это. И чтобы уже, вот со старта, чтобы приходить, вы придете, вам скажут: вот, давайте мы там добавляем сегодня новый endpoint в нашу систему, она там будет просто что-то максимально простое делать. Вам уже нужно знать, например, как в Spring добавить новый endpoint, какие аннотации поставить, куда это все положить, как там эксепшены обрабатывать и все вот это. И получается, что как бы сам язык, он простой, очень простой, и выучить его можно максимально быстро, но вот то, что нужно знать, различные вот эти фреймворки, с которыми работает, как бы это все усложняет процесс обучения, и усложняет, понятное дело, конечно, нужно знать больше, конечно, это сложнее, и удлиняет его, то есть вам нужно будет потратить больше времени, чтобы и здесь что-то узнать, и здесь, и вот понять, как это все соединяется вместе, и как это работает. Тогда давай рассказывай, какие знания нужны для того, чтобы стать джуном на Java. Да. И обязанности, какие на тебе будут лежать. Джуном на Java, когда вы приходите к джуниор-специалистам работать уже на какой-нибудь продакшн-проект, вам, понятное дело, все понимают, что у вас еще нет такого большого продакшн именно опыта, и вам просто дают максимально простые задачи из серии: ну вот да, нам нужно добавить новый endpoint, он там просто должен получил модельку, эту модельку сложил в базу. И, то есть, как бы там, не знаю, те, кто уже сеньорные разработчики, они понимают, что это очень простая задача, максимально в лоб. Вам же, чтобы ее сделать, вам, понятное дело, нужно знать Java SE. Не просто там вообще все, там какие-нибудь работа с сетью, вы напрямую с ней взаимодействовать не будете, там файловая система вам тоже не нужна. Там как считать какие-то коллекции, может, где-то какая-то многопоточность, может, какую-то синхронизацию где-то нужно будет. Это, понятное дело, нужно будет знать. То есть, если вы джуниор-специалист, вы уже ищете работу, понятное дело, что Java SE вы точно должны знать на очень достаточно хорошем уровне. Потом, так как это веб-приложение, вам нужно добавить endpoint, это наверняка будет какой-нибудь Spring или что-то там похожее на Spring. Вам нужно будет знать, как работает Spring. Не то, что прям глубинное познание Spring, хотя бы понимать, что если мне нужен endpoint, я должен создать где-то метод, поставить какую-то аннотацию, что-то в ней написать и там, не знаю, объявить какие-то параметры метода и понимать, откуда что это возьмется, как с ними потом работать. И потом, то есть тоже вам эту модельку нужно сохранить в базу. Это вам нужно знать, если у вас там, например, GPA, что такое GPA, как оно работает, что там есть класс, есть аннотации, я должен просто создать объект этого класса и вызвать там определенный метод.
И, то есть, вам нужно знать, ну, то есть, если вы нашли какую-то вакансию, где сказано, нужно знать Spring, у нас там проект на Spring, значит, понятное дело, вам нужно знать Spring. Если не сказано, у нас там SQL-база, там PostgreSQL, понятное дело, вам нужно знать. Что значит знать? Нужно что-то уже написать Понимать. на этом? Очень хорошо, если вы прочитали и что-то руками потрогали. Просто прочитать, наверное, это абсолютно бессмысленно. То есть, что значит знать? Spring. У нас проект на Spring, веб-приложение. Вы должны знать, в принципе, понимать, что такое Spring, зачем он. Вы должны уметь создать, ну, какой-то endpoint, там, обработать, что да, там должно в JSON перейти ваш там объект. Ну, то есть минимально собраться. там Hello World на Spring написать. Да. То есть не надо глубинных, что вот в Spring есть там такие компоненты, они так взаимодействуют, тут такой вот corner case такой. Нет, просто знать, что да, вот Spring, зачем он, как на нем создать какие-то базовые вещи, ну, такие, не то что базовые, общие распространенные вещи. Это там Spring MVC, значит, веб-приложение и всякое такое. То же самое про базу. Вам не нужно знать там все вот классы, какие-то GPA, что такое. Просто основные аннотации, что да, вот мне нужна такая аннотация, чтобы там, мой класс начал восприниматься как класс, который нужно мапить в таблицу в базе данных. Ну, в принципе, GPA — это вот JDBC драйвер, что да, где-то под капотом он там есть, все это работает. SQL надо знать? Конечно. Ну, как, смотрите. Зачем, если у тебя есть... Веб-приложение, любой вот, вся эта логика, все, что ты пишешь на Java, оно так или иначе нужно, чтобы что? Оно нужно, у вас есть какие-то данные, и вам с этими данными надо работать. Все, любое приложуха, которую вы пишете, это о том, что у вас есть какие-то данные, и с данными что-то надо сделать. Перемапить, где-то собрать, где-то посмотреть, где-то понять, всякое такое. И Java, ну, понятное дело, что вот, ну, просто гарантирую, наверное, 99,9999%, если это Java-приложение, оно точно где-то какую-то базу использует. И понятное дело, чтобы взаимодействовать с этой базой, чтобы понимать, что это такое, вам нужен вот... Но это вопрос к тому, что у тебя же есть там Hibernate и вот всякие другие фреймворки, и тебе зачастую даже не нужно знать, как пишется тот или иной join. Пока вы джун, вам это может быть... Ну, как, вы должны об этом знать, понимать, но прям глубоко знать, наверное, не нужно. Но, тем не менее, вы все равно рано или поздно вы упретесь, и, ну, вам рано или поздно вы к этому придете. Тот же GPA, рано или поздно у вас появится какой-то, вам прилетит таска, где вам нужно будет не просто что-то сохранить, а заджойнить вот что-то не очень тривиальное, там вообще из другой таблицы и из непонятно чего. Вы пойдете искать, как это делается в GPA, и вы в любом случае это узнаете. На прям самом первом этапе какие-то, ну, то есть, не знаю, берете, например, вопросы собеседования, там тот же GPA, если где-то в вакансии, которую вы хотите найти, там указано GPA, просто читайте это. Если вы там что-то где-то не до конца понимаете, это не столь критично, если это прям какой-то вообще выглядит как что-то совсем непонятное. Но базовые вещи какие-то самые вот такие, ну, то есть если вы там открываете книжку с уроками по GPA какую-нибудь или смотрите видео, вот все, что там сказано, вам, в принципе, нужно знать. Какие-то уже последние уроки а-ля тюнинг, супер перформанс, GPA, там вот это все, смотрим на кишки. Нет, вам это не надо, как джуну. Но какие-то самые основные базовые моменты, конечно, хорошо получается. По всем технологиям. Фреймворк базы, что еще? Может быть, какой-нибудь верстка, JavaScript? Верстка JavaScript, да. Нынче есть такой тренд и запрос на фуллстек разработчиков, которые могут не только написать бэкэнд код на Java, но еще и сходить на фронтенде это отрисовать, там какие-то свои технологии, пойти в другие микросервисы на других языках, всякое такое. Как же, ну нет, забейте. То есть базовое понимание JavaScript, если вы, ну, не знаю, там вы на каком-то тренинге и вас там просят, что да, мы делаем веб-приложение, вам нужно будет написать бэкэнд на Java и фронтенд на, понятное дело, HTML, CSS, конечно, вы выучите HTML и CSS на базовых понятиях, чтобы хоть что-то отрисовать, хоть что-то сверстать, какую-то страничку. Но как вот именно человек, который пришел учить Java и хочет стать джуниор-разработчиком, ну, каких-то глубинных познаний нет. Вы знаете, что такое CSS, можете расшифровать хорошо. Знаете, там margin padding тоже отлично. Знаете, что JS, где он работает, какой там трэш творится на JavaScript, отлично. Где-то почитали пару бложиков, уже, в принципе, достаточно. Если вы идете как джуниор-разработчик на Java-вакансию, у вас это, ну, скажут, вы знаете это? Ну да, я вот знаю. Что такое там margin? Или как мне центрировать блок? Ну, я не знаю. Ну ладно, вы это выучите. Ну, то есть от вас сразу, как от джуна, этого требовать никто не будет. Что еще? Английский? Стопудово? Английский вообще вот, если без вопросов, вы... может, Да, стандарт. то есть это еще до того, как вы начали учить На каком Java, уровне? это английский. Все зависит от компании, но вот когда я, например, шел на курсы в EPAM, мне тогда было А2, по-моему. И это было уже прям нижняя граница. Когда меня брали, мне сказали, что ну вот как придешь, сразу пойдешь на курс Если по английского. скиллам соотносить, что ты должен уметь на английском делать, чтобы успешно джуном развиваться? Уметь поговорить на общие темы, Прям ну базово, поговорить. типа какая погода,
и ты, ну, что-то можешь ответить, просто хоть что-то сказать. Прочитать текст и, в принципе, понять смысл текста. Не каждую конкретную фразу перевести, а уловить суть этого текста. Ну и читать, наверное, техническую литературу. То есть если вы работаете на Java, это будет 100%, ну не 100%, ладно, конечно, никогда не говори 100%, почти наверняка это будет какой-нибудь англоязычный заказчик, и вам с ними непосредственно взаимодействовать не нужно будет, но там, сталкиваясь с документацией проекта, сталкиваясь с описанием каких-то задач, вопросов, вам все равно придется общаться и коммуницировать на английском. И вот эту коммуникацию, то есть понять, что там от вас хотели, почитав этот текст, вам нужно будет, и уметь объясниться тоже с текстом. Ну, с текстом проще, вы там, если что, переводчик, но если там вас где-то нужно будет немножко поговорить или попытаться что-то объяснить, это тоже уже нужно уметь. То есть английский, ну, базовый разговорный и приемлемо хороший письменный и вот чтение. Приближаемся к концу. Скажи еще, где можно знания поднимать, источники информации. Хотел сказать, мое поколение. Я в свое время читал книжки, может быть, ты тоже книги читал какие-то? Книжки, сайты? да, конечно, книжки must have. Ну, в целом, читать — это благородное занятие. Читайте, конечно. Читать что-нибудь по языку, который вам хотите вы изучить, это тоже хорошая практика. Только давай для начинающих. Да, для джуна это возьмите... Ну, то есть книжки, они все плюс-минус одинаковые, прям вот такие талмуды с кучей информации. Прям не скажу, что одна сильно лучше другой или сильно хуже. Попробуйте начать одну, не понравится, возьмите другую. Это философия Java, базовую, там, какую-нибудь самую последний edition, который есть, какой-нибудь Java 8 полное руководство или Java 8 библиотека профессионал, ну, просто книжки по Java. И разницы нету, что 8, что 11? Да, берите самую последнюю версию. Если есть возможность, ну, наверное, самая последняя, которая там по Java написана, наверное, это будет Java 8. Java 11 еще на Java 8 пишут достаточно. И все, и просто читайте. Если не понравились книжки, возьмите в ютубчике курс там по Java с нуля или учим Java за один день. Возьмите, начните смотреть, может вам что-то это больше зайдет. Ну, вот лично мне как-то по видеоурокам, когда кто-то что-то пишет, показывает, рисует на доске, мне больше воспринимается, чем просто прочитать. Есть у тебя какие-нибудь любимые ютуберы в этом плане? Ютуберы, ну их тоже очень много, и очень тут зависит от того, на каком этапе вы. Если вы джун, просто найдите какой-нибудь плейлист, где какой-нибудь чувак сел за компьютер и такой: ребята, сейчас я вам про Java расскажу. Попробуйте посмотреть его, если вам зайдет, то дойдите до конца, как бы разберитесь. Если вы уже там что-то более, какие-то специфичные вещи ищете, то это уже, наверное, с конференции посмотрите какие-нибудь видео, какие-то просто вот нишевые, там индусы много пишут, вот какую-то проблему сейчас они вам расскажут, тоже можно посмотреть. А так, ну, то есть книжки, ну, классику, да, которую я уже назвал, какие-нибудь каналы, видео, ресурсы, это просто вот в Ютубе просто вот столько. Найдите, который вам, не знаю, спикер, который вам понравился, который нормально объясняет, с которым вы понимаете, что вам рассказывают, и вот просто смотрите и К изучайте. слову говоря, я думаю, у нас тоже можно будет смотреть видосики. Они будут появляться. И более того, на Community Z, скорее всего, сейчас будете смотреть нас на Community Z, есть очень большой архив с выступлениями с конференций разнообразных ребят. Есть различные комьюнити, которые там и по Java, и не по Java, и они тоже, как бы, многие делают различный контент, и его тоже можно смотреть и из этого набираться. Тогда можешь парочку с каких-нибудь референсов на комьюнити оставить и на конференции, на которые стоит обратить внимание именно по Java? Ну, конференции очень годные, есть русские конференции типа JProf, Joker, ну, там в целом JAGRU, наверное, как-то, они все идут как JAGRU, и там у них есть целый YouTube-канал, там... Питерские ребята. Да, там очень в хорошем качестве, короче, очень много докладов, можно их посмотреть, но это тоже такое вот что-то более нишевое, просто общие, есть и от тренинг, там, от того же EPAM, от тренинг-центра какие-то есть прям вот уроки по Java, где объясняют. Ссылок накидаем в Да, описании. есть вот, я слышал, что MGC Community, у них прям даже своя школа, например, есть. Она, по-моему, там скоро запустится. Тоже можно приходить, если вы там без опыта, например, или у вас какой-то... Что за MGC комьюнити? Есть такое комьюнити MGC, и у них есть MGC School. Это русскоязычная? Да. Прямо школа, где вот, ну, по сути, как вы там можете найти видео какие-то на Ютубе, только вот как школа, там вам, наверное, как-то помогут, что-то где-то объяснят. То есть, ну, есть и такие варианты тоже. То есть не просто там почитать книгу, не просто посмотреть видео, но даже вот такие какие-то комьюнити-школы есть. Ну и очень классно, если вы сможете найти какого-то ментора, который вам сможет помогать, где-то направлять. Но в любом случае это все равно все зависит от вас, от того, как вы воспринимаете информацию, как вы там хорошо где-то что-то найдете, а это уже книжки, конференции, видео
статьи в интернете. Дай пару советов по тому, как начать учиться тем, кто захотел. Ну, первое, что нужно понять, это в целом посмотреть, знаете, видео из серии что пишут на Java, что пишут на таком-то языке, какие Для задачи этого мы, решают. кстати, и снимаем. Да, то есть вы сейчас смотрите, вы слушаете, что бэкэнд, там, программирование, какие-то различные сложные системы, сложные задачи, автоматизация различных там интересных процессов бизнеса, вот всякое вот это. Вы такие, да, мне это нравится, то есть классно работать в какой-то такой, делать какую-то большую штуку, которая помогает людям там жить проще, легче, автоматизирует, делает бизнес более прибыльным и прочим. Такие, да, мне это интересно. Значит, Java. Что такое Java? Идете, ну, или книжку берете, или находите какие-то уроки. Круто, если, например, у вас есть возможность, вот те же курсы EPAM. Отлично, курсы, как бы будет учитель, он не будет рассказывать, объяснять. Ну, там уже, конечно, нужно знать Java, то есть вам все равно придется начинать все-таки самому, что-то читать, изучать, но тоже поискать какие-то курсы, поискать какие-то школы, где-то это может быть бесплатно, где-то может быть платно. Ну, бесплатно это прям идеальный вариант, где-то, да, возможно, придется заплатить. И вот учить. Есть онлайн различные ресурсы, где можно тоже учить, решать задачи, обучаться языку. В том числе и у нас, по-моему, есть платформа Learn. Learn, да. Тоже можно все это смотреть и изучать. То есть просто начните вот с основ языка. То есть Java SE, вот это как раз-таки то, с чего всегда нужно начинать. Что там есть, как это работает, в целом, что за язык Java, там, как исключительные ситуации там работают, какие коллекции есть, вот синтаксис языка, вот все эти базовые вещи. А потом начинайте настраивать вот эти все фреймворки. Типа сервлеты, что это такое, JDBC, что это такое. JDBC вам сразу вы пойдете в SQL немножко, все равно придется коснуться, понять базы данных, какой-то вводный курс. И вот потом уже спринги начинаете, какие-то конкретные фреймворки, которые решают конкретные задачи. Ну и все, и там дальше уже пошел безграничное поле всего, что может использоваться в мире Java. С поиском работы будут проблемы у джавистов будущих или нет? На фоне других языков? На фоне других не будут. Ну, опять же, да, если там какой-нибудь госспециалиста ищете джуна, ему, конечно, будет куда тяжелее, чем джависту. Потому что много вакансий. Да, на Java очень много вакансий на сеньор-специалистов, то есть джуну, конечно, вам все равно придется попотеть, но более чем реально Java джуниору-разработчику найти работу. Почему? Потому что есть очень много вот тех же курсов, где вас берут вообще без опыта просто учиться, и если вы там хорошо учитесь, вас уже забирают на работу, то есть у вас вопрос там с поиском работы закрыт. Если вы все-таки самоучка и там сами что-то пытались, да, вы начинаете джуниор, ну как бы открытых непосредственно позиций типа вот нам нужен Java Junior разработчиков. Их не так много, но они есть. Но, конечно, на них большой спрос. Но попробуйте, например, просто понаписать в компании, может, у них они там готовы на стажировку сначала брать, а потом уже брать как джуниор-специалиста. Или кто-то просто там ищет, но так, вяло ищет, типа, ну да, найдем джуна, возьмем. Ну, то есть вариантов достаточно много, и, ну, если вы учите Java, без работы вы точно не останетесь. В ближайшие, не знаю, десяток лет у вас точно все будет хорошо. Одним предложением, за что ты любишь свой язык? Я люблю, наверное, Java за то, что, несмотря на всю вот эту ее закоренелость, 20 лет, backward compatible была вот непонятно чего, язык все равно развивается, и все равно, если постараться, на Java можно сделать достаточно коротко, красиво, лаконично и просто то, что будет вам взрывать мозг, когда будет работать. Спасибо. С нами был Леша Конохов, Java Software инженер компании EPAM. И напоминаю, вы смотрели новую рубрику IT Борода Shorts эксклюзивно для Anyway Club. Обязательно ознакомливайтесь со всеми бонусами, которые вы получили, став членом Anyway Club. Следите за обновлениями нашего комьюнити, видосы будут появляться новые. Следующее видео вас ждет про JavaScript. Но я надеюсь, что вы из этого видео вы почерпнули много всего полезного. Леш, спасибо тебе еще раз. Спасибо. И до новых встреч. Пока-пока. Ну а если у вас есть желание пообщаться с Лешей в онлайне, то обязательно подписывайтесь на наш Discord-канал. Там после каждого шортса, после каждого выпуска будет проходить спич-сессия со спикером. И первая спич-сессия будет с Алексеем. О дате этой сессии мы объявим в Дискорде. Поэтому обязательно проходите, ссылочки есть в описании, подписывайтесь на Дискорд и следите за обновлениями, чтобы задать вопрос нашему гостю.
Увидимся.